День добрый. Ну, наконец-то выходной. Получилось найти время на то, чтобы заняться камином, ну, более-менее серьезно. Вот. Поэтому сегодня кратко попробую рассказать про разные мелочи. То есть, как я говорил раньше, камин будет выкладываться в угол. Вот он сам камин пока лежит на боку. Вот тут примерял просто. Вот. Угол получается дома. Угол дома, то есть через стенку у нас улица. То есть камин ставится не к стенке, которая примыкает к соседней комнате, а именно к улице. В связи с этим была мысль сделать пожарную безопасность стены из матов. Но так как это стена уличная и камин будет топиться, я думаю, что, наверное, не так сильно часто. Вот иногда бывает, эта дача сюда зимой не приезжать придется, может быть, неделями, а может быть и месяцами этой зимой, посмотрим. В связи с этим получается так, что если сделать из матов стену утеплить, то, соответственно, получается так, что стена, промерзнув с улицы, мат не даст прогреваться стене, когда, допустим, здесь будет топиться. Ну, скажем так, если будет даже прогреваться, то крайне медленно. Вот. Что бы не хотелось, так как стена хоть и сделана с материала, о котором позже расскажу, не подвержен, я так полагаю, влаге, вот, не разрушается. Вот. Тем не менее, чтобы, в принципе, у меня стена не промерзала. Вот, если даже промерзала, то прогревалась как бы довольно быстро, ну, по крайней мере. Вот. Было принято решение выложить заднюю стенку из кирпича. Ну, то есть выложить его в пол кирпича. Во-первых, даст то, что это естественный материал, который при топке камина будет набирать тепло и постепенно будет его отдавать. Что, допустим, для меня на даче это принципиально важно, так как топить приходится электричеством, это дорого. То есть, когда, допустим, балуешься камином зимой, это, во-первых, красиво, плюс то, что будет прогреваться комната, но опять же будет постепенно отдавать тепло, то есть, как бы получается теплоаккумулятор. Вот. Также вот стоит белая труба вот в углу полуметровая, которая будет проходить через стенку. То есть я уже, в принципе, приготовился. То есть коронка по дереву, не удивляйтесь, так как стена приближена по свойствам к дереву. То есть будет на уровне кирпича или двух делаться отверстие, вставляться труба, и та труба будет выходить для подачи типа самого воздуха с улицы под топку, где будет, надеюсь, забираться, или, может быть, я топку переделаю в дальнейшем. Вот. И не будет брать воздух с комнаты, а будет брать воздух приточный, с приточки с улицы. Пока все, сейчас таскаю кирпичи. Ну, скажем так, сначала я выложу по форме, как это будет выглядеть без раствора, просто накидаю. Вот также я делал с топкой с банной печью, то есть в момент топки сначала выложил на сухую, то есть посмотрел, как она будет смотреться, подходит ли по размерам, определил, будет примерно шов, толщина шва, и после этого уже выкладывал. Примерно то же самое сейчас буду делать. Вот. Ну, еще сказать хочу, что вот сварил такую рамочку за один вечер и сегодняшнее утро. То есть его доварил, покрыл термостойкой краской. Не знаю, насколько оно, скажем так, качественная краска. Ну вот такая вот краска высокотемпературная. Ну, вот что получается. Получается форма камина, вернее обкладки камина. Вот будет по такому примерно периметру. Вот, вырезал
маленькие пазы подножки впереди. Центральную часть закладывать не буду, не вижу смысла. Лишний расход кирпича, снизу практически температура. То есть при долгой топке, конечно, тоже снизу нагреется, но это, скажем так, надо долго и упорно топить, чтобы снизу прогрелось. Поэтому снизу кирпич он не нужен, нужен как фундамент. Вот, то есть так будет сделана обвязка. Кирпичи впереди просто сделаны для упора. Вот, то есть будет примерно следующее. То есть получается, здесь будет выкладываться, здесь будет у нас получается, этот кирпич уже вторым рядом не пойдет, ну, то есть только здесь часть выйдет и все. Но здесь будет у нас воздушный зазор для того, чтобы была конвекция лучше. Здесь сделано уровень с рамкой, то есть здесь будет выложен кирпичом, пол кирпича, а здесь в дальнейшем будет штукатурка. Толщина штукатурки как раз будет по рамке топки самой, а здесь будет зашиваться высоким листом. Для чего нужно? То есть я хочу сделать здесь, как говорил раньше, приток воздуха. А для этого иногда нужно будет, ну, скажем так, там будет стоять клапан, не клапан, а задвижка, которая открываться будет воздух доступ больше или меньше. Вот. То есть, чтобы была возможность в любой момент ее снять и туда залезть. Конечно, самому будет трудновато, но, по крайней мере, рука там, и, в принципе, при желании можно даже лечь туда залезть. Пока вот так. Сейчас буду пробовать выложить первый ряд. Ну а дальнейшем там получается у нас пойдет вторые ряды полым кирпичом. Причине той, что может вырезаться будет. Причине той, что снизу температуры нет, здесь пойдет полый кирпич. На уровне топки опять пойдет полнотелый. Пока так. Дальше что-то будет меняться. Снимать. Спасибо. Ну вот, получается, уже 2 ряда выложил. Теперь будет выкладываться третий. Рамочку не фиксируем. По причине той, что в дальнейшем будет, чтобы была возможность, если что, демонтировать, разобрать, не разбирая платки. Вот. Здесь получается будет стенка выкладываться, которая будет штукатуриться. Вот. А здесь у нас получается будет зашиваться лист. К примеру, покажу. Кусочек есть. Стойкой. Не такой, конечно, будет в полный размер. Также будет потом облицовываться заодно, чтобы как бы видно не было. Но можно будет выкрутить 4-6 саморезов. Вот. Опора снизу получается. Опора на сами стойки. Можно будет демонтировать и при желании туда залезть, что-то поправить. Пока так. Строим дальше. Ну что у меня сейчас, на что хотел остановить внимание. То есть вот сделал место, подготовил, где будет проложена труба. То есть еще ряд один обыграю с нахлестом. Ну и дальше как бы можно будет бурить дырку. И сделал воздушные зазоры. То есть справа и слева вот, будут такие пазы, по которым, ну, грубо говоря, будет поступать воздух с комнаты холодный снизу к котлу, то есть к топке, нагреваться и подниматься вверх. Ну, надеюсь, будет все работать. Сейчас небольшой перерыв, продолжим работу дальше. Ну вот, конец выходного дня. То, что у меня получилось, скажем так, ну, будем считать, что маленечко просчитался, хотя, в принципе, я считаю, что ничего страшного. Низ маленько подведу и дальше уже выровняю. Ну, пока все.
Так-то прямо, просто экран не закрывает кирпичи. Но можно сыграть чуть правее, чуть левее. Зазоры все равно должны быть небольшие. Хотя можно будет следующие кирпичи сдвинуть чуть левее. Так что будет все ровненько. Так, ну что, следующий день. То есть сегодня задача какая у меня? То есть стопку я снял, попримерял, в принципе, достаточно. Теперь мне нужно что сделать? Заранее заготовленное место, просверлить отверстие, что, думаю, займет немало времени, хоть стена. Теперь после этого и ставить трубу. Вот. В дальнейшем, если это будет сделано, то остальное попробуем доложить немножечко кирпича недоделанного, исправить кое-какие маленькие косячки. Это, думаю, займет не так много времени. Вот. Ну и, в принципе, наверное, на сегодня пока все. Вот. Основное, что будет делаться, это нужно будет делать тогда, когда, ну, скажем так, придет ко мне дымоход. Потому что выше ложить уже будет чревато тем, что будет неудобно будет укладывать дымоход. Что тоже, в принципе, не есть гуд. Вот. Очень интересная штучка. Пользовался при укладке ламината в коридоре на стены. Сверлил вот такой вот аналогичной короночкой, только поменьше размером фоторозетники. То есть в стене и в самом ламинате. Тоже потом в дальнейшем, если будет интересно, могу показать. Пока прерываюсь, дальше посмотрим.
Стена здесь примерно 200 миллиметров, так что сверлить не так уж и долго остается. Это имею в виду без утеплителя 200 миллиметров. Поэтому я думаю, еще 2 присеста, стенка будет преодолена. Посмотрим. Вот и все. Осталось только чуть-чуть подровнять. И будет дело сделано. Ну вот и готово. Там должен быть настолько, получается, утеплитель. Так оно и есть. Вот еще штукатурка снаружи. Ну это уже ерунда. Ну, по сути, должна войти. Диаметр 100. Готово. Здесь будет стоять дроссельная заслонка с рычажком, с регулятором, тросиком, скорее всего, с 8 или с 9, ну или с копейки, где есть подсос. Поменять, если можно будет, ручку поменяю, прикручу, где-нибудь здесь зафиксирую, может быть прямо на топке. И получается, когда я буду тросик выдвигать, она будет открываться. Когда буду задвигать, она будет закрываться. То есть тем самым прекращая или прекращая подачу воздуха, или, скажем так, вот открываю. То есть эта труба будет выходить. 2 варианта. Или я топку переделаю, прямо в топку подцепляться через какой-то определенный переходник. Или просто будет пока водиться здесь. Получается, воздух будет выходить, забираться как бы это через переднюю часть топки. Вот. И будет как бы это использовать воздух с улицы, а не из помещения. Ну вот, скажем так, с отверстием более-менее решили. Сейчас чуть приберусь, вернусь дальше. Так, ну что, у меня еще осталось немножко раствора. То есть труба у меня засунута.
То есть ряд работ, которые были на вечер у меня намечены. Вот, делал, ну, вот раствора осталось немножко. Попробую показать, как я выкладываю кирпич по уровню горизонта. То есть с помощью лазера. Я думаю, что, может быть, опытный печник будет смеяться над этим. Но мне этот способ понравился. В плане чего? В плане того, что очень удобно, не особо напрягаясь за уровнем, хотя бы по одной координате можно довольно уверенно прикладывать кирпич. Вот. Чем хорош? То есть буквально в процессе работы ты видишь, какой у тебя край приподнят, какой припущен. Вот. В связи с этим можешь четко понимать, где тебе стукнуть, а где наоборот стоит оторвать и переложить кирпич заново. То есть всем видно, да? Берем, пристукиваем край здесь. Видите, что работаю руками. Просто я не каменщик, но вроде что-то получается. Почему пристукиваю стенки большей частью? Ну, потому что, скажем, там мешает стена уходить раствору, поэтому там есть сопротивление больше, чем с краю. С краю раствор уплывает, и кирпич быстрее опускается здесь, чем там. Ну и в принципе видно, что стуча по краю, опускается край здесь. Чем еще хорошо установить лазер так? То есть видно, как кирпич находится по этой плоскости, и как находится кирпич по этой плоскости. То есть исходя из этого можно, ну скажем так, его и пристукивать. Вот. Конечно, данный лазер не позволяет мне все уж делать так, как... То есть иногда приходится прибегать и к уровню, который нам говорит, как я выкладываю по вертикали. Вот. По вертикали. Так. Вот, допустим, здесь вот. Так, норма. Чуть-чуть сюда, здесь. Тоже чуть-чуть сюда. Здесь. Угу. Ну вот, можно посмотреть, как оно получается. Здесь вровень, здесь еще угол имеет смысл опустить пониже. Так, здесь норма, потому что уже пошло, даже видно по раствору. Здесь норма. Еще раз проверяем, постучали по вертикали. Видите, маленько ушел. Здесь отлично. И здесь отлично. Вот. В чем еще плюс? Смотрите. Для того, чтобы, когда так ложишь, допустим, все удобно. Ты можешь на кирпич положить, вот, перекрыть, посмотреть. Да, уровни здесь, уровни так, уровни так. Когда, допустим, ты выкладываешь кирпич здесь и выкладываешь кирпич здесь, тебе требуется или длинный уровень, чтобы померить, ну или, скажем так, какое-то иное приспособление, ну, скажем, делается и проверяется уровень. То есть надо выделить еще один уровень побольше, или, скажем так, вот это вот неудобство с этим. А так получается просто-напросто ложишь кирпич здесь по определенный уровень, одновременно ложишь здесь.
И у вас хочешь не хочешь получится горизонталь. То есть даже ее в этом плане проверять не имеет смысла. Главное, чтобы потом здесь не ушло, здесь не ушло. Но опять-таки, если вы вкладываете с дальнего угла в ближний, то есть лазер у вас получается сечет постепенно, то у вас каждый как бы кирпичик идет по одному уровню засветки, как по всему периметру. Поэтому единственное, что когда выкладываете, допустим, здесь, если, скажем так, иногда технологически удобно положить один кирпич, прежде чем этот кирпич, тогда да. Но опять же, один кирпич положили здесь, другой здесь, поставили вовнутрь, здесь плоскость получить не составит никакого труда. То есть вот вкладка именно с включенным лазером очень мне казалось удобной. Вот. Кто-то там будет говорить, что батарейки садятся быстро. Ну, скажу честно, что у меня этот лазер с батарейки не менял где-то, наверное, с середины лета. Не скажу, что интенсивно использовал, вот, но, скажем, на улице делал обрешетку забора, выставлял листы с включенным лазером. Это за него, ну, скажем так, 2-3 дня, ну, не больше, дня 4-5. Вот. Это как бы первое, куда долго работал. Ставил в коридоре ламинат, когда клеил на стены. То есть тоже розетки, выключатели делал по всему периметру в одном уровне. То есть тоже по нему выставлял, горизонталь, вертикаль, сверлил. Тоже был включенный, ну скажем так, не выключая. Потому что включать и выключать особо бывает некогда, да и, скажем так, есть желание делать дело, а не включать и выключать туда-сюда инструмент. Вот. Поэтому батареек хватает надолго. Да и батарейки, в принципе, стоят неких денег, которые бы, скажем так, не дали бы, скажем так, батарейки не стоят жить ради комфорта, тем более комфорта собственного. Можно подстукивать, конечно, и кильмой, но, во-первых, не сыпется, что мне не очень всегда нравится. Это раз. Вот. Кильма какая-то такая, что неправильная. Не допускаю. Ну, я в свое время покупал 2 одинаковые кильмы. И 2 этими кильмами построил весь этот дом за одно лето. Построил все перемычки в этом доме. И скажу даже больше, что пытался штукатурить разными инструментами, которые заточены под штукатурку. Но мне показалось, что это очень неудобно, поэтому и штукатурил тоже ей. Надежная, крепкая кильма. Сломал только одну, и то по собственной глупости, потому что решил попробовать, как это колется кирпич кильмой. Ну, вот так, из-за того, что эксплуатировал жестко в плане того, что работал на улице, иногда, когда начинался дождь, забывал ее и забирал ее, скажем так, через несколько дней. Вот. Ржавела в местах сварки. Ну, косяк, признаю, а что делать? Вот. Ну вот все, как бы сейчас получается начинается уровень топки где-то вот отсюда. И дальше будет идти кирпич только полнотелый. Вот кирпич, качество отвратное, но я еще раз повторюсь, делаю камин с надеждой, что прослужит долго, но, скажем так, я трезво оцениваю свои умения в кладке, умения, скажем так, в качестве материала, поэтому морально готов к тому, что через год она может быть осыпется, и мне придется переделывать. Ну вот. Бояться пожара я не боюсь, причине той, что у меня закрытая топка, почему ее я выбирал. Вот.
качестве там, скажем так, что завалит под кирпичом, я не думаю, что настолько я плохо его выложу. То есть перевязка все-таки какая-никакая есть. А это уже, скажем так, мне кажется, полдела. Да. Ну, вот так. Ага. Ну, вот так. Ладно, можно проверить. Так. Ну, маленько надо еще притопить. Стекали. Да, маленько ушла. Перчатки у меня прорезиненные, поэтому, скажем так, могу себе позволить работать руками. Маленько перестарался. Больше не меньше отодвинуть. Не знаю, опять же, может кто посоветует. Из-за того, что он требует температуры, кирпич некачественный, я вот думаю, может быть, скажем так, нанести тонкий слой типа штукатурки термостойкого клея, просто обмазать снаружи, то есть внутри топки, не топки, не самой облицовки, просто тонким слоем термостойкого клея. Я понимаю, что он не защитит сам кирпич от температуры, но по крайней мере не даст ему растрескиваться, но и опять же как-то будет, пускай тоненькая, но рубашка сверху. Вот. Ну это как бы вопрос, на который или покажет время, или может что-нибудь подскажет. Делаю, никого не спросясь, просто посмотрев картинки. Ну, вроде бы как должно получиться. Пока все. На сегодня, наверное, ну если что-то еще буду делать, то совсем чуть-чуть, но это уже как бы не имеет смысла снимать. Спасибо.